Ну вот, закончился ремонт у нас. Вот сделали натяжные потолки. Ну, люстру, наверное, не увидите. Она горит вся. Вот так вот. Двери мы реставрировали. Сделали наклейки. Стекла новые. Обои наклеили. Комбинированные. Елочку поставили, конечно. Вот тут бук мой стоит. А тут мы в теннис режемся, когда есть время. Тюль новую в этом году сделали. Вот так вот. На улице ветер, холодно, снежок лежит. Вот так вот. Кто-то тут заглядывает. Наташа там на кухне что-то делает. Сейчас выключу свет. Сильно яркий. Ну вот так вот. Посмотрите.